Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Нужно выбираться отсюда. Черт! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. твою же мать! Какого
Давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь! Ага! Где ты, черт возьми? Сегодня у подруги была вечеринка. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. Что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. А, что за шум? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Толпаный компрессор. Давай. А ну живо открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну заткнись! А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что за шум? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Дерьмо. Какого черта? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
нога! Какого черта ты лаешь? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. А ну живо открывай дверь! Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. А, черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Откуда этот шум? Забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула.
Погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Нет. Что там случилось? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Черт. Откуда этот шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Что за шум? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. А? Ах ты подлец! Бежи!